Друзья, всем привет! На связи ваш друг Николай Турушев. Благодарю Надежду Дручинину за проведение встречи на портале Академии. Презентовала все красиво, четко, вот, с такой вот хорошей энергией. Рассказала снова свою историю, как Академия ей помогла, то есть когда-то в очень сложной ситуации, что она стала зарабатывать, уволилась с работы, презентовала нашу систему обучения, продвижения, автоматизации, рассказал о проекте Success Together, о продуктах, о технологиях. Молодец, мне очень понравилась встреча. Ну и также она сегодня подготовила гостей, которые рассказали свою историю. Это Надежда и Таисия Петровы. Вот. Мне вот прямо откликалось, как они выступали, то есть радостные. Видно было, что у них очень хорошая такая энергия, они благодарны Академии. То есть наша система, ребят, она невероятно крутая, потому что когда шла встреча, то есть ты направил своих партнеров, гостей в прямой эфир, а сам занимался, то есть разными делами, вот, контролировал процессы. То есть в это время мы вот гуляли, то есть дышали свежим воздухом, в камине разожгли огонь. То есть, ну, ребята, круто, когда именно у нас есть такая площадка, которая автоматизирует наши действия. Вот, и в одно время, то есть на портале собралось практически 1600 человек. Но это же круто. И вот всем нужно научиться использовать данный инструмент, направить и познакомить всю свою структуру, всех партнеров, вот, и вместе дружно каждый день собираться на портале Академии, потому что это удобно, это сегодня технологично, это сегодня, скажем так, современно и еще и полезно и денежно. Так что всех ребята обнял. С уважением, ваш друг Николай Турушев.